Здравствуйте, друзья! Подписчик моего канала Вячеслав задает следующий вопрос. Подскажите, в чем может быть проблема? Почти 2 года мучаюсь. При езде по гравийке, иногда и просто по прямой, а также при проезде колеса появляется стук в передней подвеске. Справа на низких скоростях от 20 до 40 км в час. На более высокой скорости стук пропадает. Звук похож, как будто карандаш в стакане болтается. Ни в одном сервисе не могут диагностировать, а меня это напрягает. Ведь это ненормально. Да, Вячеслав, действительно это ненормально, когда вы слышите посторонний шум подвески. И то, что вас напрягает, это говорит о том, что вы ответственный водитель. Поэтому как можно найти данную неисправность? Мне сразу же вспоминаются слова одного опытного автослесаря на нашем СТО, который говорит, что хороший стук всегда вылезет наружу. Хорошая фраза, но понятно, что всегда ответственный автолюбитель хочет найти раньше поломку, то есть предотвратить ее и поставить запчасть хорошего качества вместо изношенной запчасти. Как бы я поступил на вашем месте, если вы не можете найти? Можно обратиться в сеть компании СТО, и в больших компаниях есть автосервисы. В каждом автосервисе есть как бы почетная доска, можно так сказать, и там есть фамилия, имя самого лучшего автослесаря. Вот вы можете на сайт зайти, точно так же на сайте размещена такая информация бывает. И вы можете зайти, посмотреть лучшего автослесаря и записаться именно к нему. При звонке в компанию менеджера попросить, чтобы записали вас именно к этому человеку. Как правило, у таких автослесарей очереди там на несколько дней вперед. Но тем не менее, попав к такому специалисту, вероятность того, что вы обнаружите вашу неисправность, очень высока. И если вы обратитесь в 3 таких крупных автосервиса, вы сами понимаете, что скорее всего, что вы найдете причину вашего стука в подвеске. Ну, так, конечно, что может это быть? Если вы говорите, тем более на кольце, допустим, при повороте, и звук похожий на звук, как будто болтается карандаш в стакане, возможно, это привода. Вы не указали, какой у вас автомобиль, переднеприводный или заднеприводный. Возможно, это гранаты, потому что износ гранаты, он как раз проявляется при повороте на таких скоростях 20-40 км в час. И примерно похожий, как вы пишете, карандаш в стакане болтается. Но он, конечно, больше на хруст похожий, но может быть, как бы вы это так себе видите. То есть, в любом случае нужно обращаться в автосервис. Надеюсь, что мои советы вам помогут. А еще лучше, если люди, которые сталкивались с данной проблемой, напишут в комментариях свой опыт, поделятся. И, друзья, давайте вместе сделаем YouTube более полезным.